Город Пермь, Горького, улица, центр Перми. Делаем дороги по ночам. Со звуковыми сигналами, со всей фигней. Просто никому никакого дела нет, что люди не спят просто. Время 12 часов ночи. В 4 часа асфальт сняли, в 12 начали укладывать. Что делали днем, непонятно. Асфальт нормальный был, зачем-то сняли. А улица Куйбышева у нас в Перми просто военно-грузинская дорога. Зато Горького у нас будет чудно. Но Формула-1 будет.